Alina, c'est une femme fragile, sensible, incroyablement belle. C'est une femme magique avec qui on a envie de passer chaque jour de notre vie. Every night, I take myself to where the skies are blue, to where we swam when I met you. Stay here. I spent the best days of my life with you, watching clouds form in the distance. I watched the sunset on the beach with you. It's not over, yeah. I want your love, and I want it bad. I just wanna treat you better. I just wanna treat you better. Вы в молодости ходили, я говорю, я лучше посижу на лавочке, оно так спокойнее, никому ноги не отдавлю. А я так всегда любила танцевать, но, увы. Да. Но не разводиться же из-за этого, в конце концов. Thank you.
Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. О, боже. Ой, не-не-не, на французском не надо. Я так волнуюсь. Но я боюсь. Je me suis réveillée et je pensais que ça, notre jour, ce sera le jour plus romantique de nos vies. J'étais très heureuse. Je peux te marier encore et encore et encore. Меня очень сильно удивило, когда он спросил, что я люблю на завтрак, потому что никто никогда не спрашивал, что я люблю. И я ответила круассан и кофе. Он меня много раз защищал от всех неприятных моментов. То он очень романтичный. Мы любим одни и те же романтичные вот эти фильмы. То он очень добрый и классный. И мне нравится, как он выглядит. Я поняла, что я ему очень сильно нравлюсь, когда мы были вот первые две недели с подружкой. Она мне... Она говорила, что я очень люблю пионы. И он сказал тогда good to know. И потом мне просто взял, подарил пион на следующий день. И я тогда подумала, что это было очень романтично. Давид, я тебя очень сильно люблю. И я знаю то, что мы проживем очень-очень долгую счастливую жизнь с нашими детьми, с нашими внуками, правнуками, вот, может быть, праправнуками. И я уверена, что у нас все будет супер, вот, потому что мы уже прожили очень-очень долго, ну, недолго, конечно, но очень много времени, и просто, мне кажется, мы идеальны друг для друга, и я очень счастлива, что я еще раз сегодня выхожу за тебя замуж. Люблю тебя. Ну, я желаю, Алин, я желаю тебе счастья. Хочу, чтобы ты всегда была счастливой, здоровая. Ну, и каждый твой день был незабываем. На самом деле, когда я тебя увидела с Давидом в первый раз, пока вы созванивались по телефону, ну, я поняла, что вы, скорее всего, будете вместе, и у вас будет свадьба. И, ну, это да, это сбылось. Хотела бы тебе пожелать, чтобы ты была с ним счастлива, чтобы каждый день ты улыбалась и никогда не грустила. Вот. И чтобы мы с тобой почаще виделись, а то и переписывались еще. Ты все время меня учила, как, ну, как что делать, как жить. И меня это всегда очень бесило, а сейчас это кажется... Ну, так было круто. И я, на самом деле, хотела, чтобы ты уехала, чтобы ты уже куда-нибудь съехала и перестала меня учить. А сейчас я, наоборот, хочу, чтобы ты была дома и всегда я тебя видела каждый день. Я обещаю приезжать к тебе, но и ты будешь приезжать ко мне. Вот счастья, здоровья, любви Давида, чтобы вы прожили очень долго вместе, счастливо. Чтобы каждый день был особенным. И чтобы каждый день было какое-то воспоминание. А я буду оригинален. Такого мало кто желает. Я пожелаю ребятам ругаться. Бить стекла, посуду, вышибать двери. Но не хранить ничего у себя в душе, накапливая обиды друг на друга. Если что-то накопилось, если вдруг какое-то недовольство, лучше пусть выплеснут в ругани. Покричат, утром проснутся в одной кровати под одним одеялом и все забудут. Это главное правило, наверное, семейной жизни, что не надо никогда обиды копить в себе. Высказывайте сразу, выплескивайте, а на следующее утро вы помирились, и опять жизнь продолжается. Это, наверное, главный секрет семейной жизни. Мы, по крайней мере, с мамой уже больше 20 лет так живем. Иногда у нас и посуда бьется, стекла не всегда в дверях есть. Но мы счастливы. Так что пусть ребята будут счастливы. Я очень рада, что они нашли друг друга. И главное — сохранить это чувство на протяжении всей жизни.
и чтобы они дополняли друг друга и всегда находили друг в друге хорошее и закрывали глаза на какие-то, может быть, неприятности и поддерживали друг друга и любили. David, ça fait maintenant un peu plus de 12 ans qu'on se connaît. On en a fait des vertes et des pas mûres. Je crois que t'es le seul pote qui m'a jamais énervé de ma vie. La seule fois où tu m'as énervé, c'est quand tu me devais de l'argent et on va s'arrêter là. Toi-même, tu sais. Et comme on disait tout à l'heure avec Thomas, c'est vraiment que toi, t'es entier. Dans le sens où tu sais ce que tu veux, t'obtiens ce que tu veux, mais tu sais aussi faire plaisir. On a pris tellement de plaisir avec toi pendant toutes ces années. Ton appartement a été juste un lieu de rencontre incroyable au sein de Desdes. Je suis vraiment honoré que tu m'aies fait autant confiance pour cette soirée et j'espère que je t'aurai pas déçu non plus. Voilà, je te souhaite tout le bonheur pour continuer. On se voit malheureusement de moins en moins, mais toujours avec plus d'intensité, surtout ces derniers temps. Aline, я тебя знаю через мою жену. Жену, жене я доверяю, жену я сам выберу. Если ты к ней очень близко, значит, ты тоже достойный человек, я ей доверяю. Я доверяю тоже тебе, что ты выбрала такого хорошего человека, как Давида. Давид очень сложный парень, не такой простой. И ты в нем нашла, естественно, который... Ну, мы как друзья за 10 лет это увидели, а ты за год уже вот... Сим женат за это. Вам счастья и здоровья. Coucou Alina, Madame Rénal, bienvenue au club. Qu'est-ce que je te souhaite? Je te souhaite d'être aussi heureuse que moi. 40 ans de bonheur avec le mien. Et voilà, et on est très heureux que tu sois dans notre famille. Et voilà, je trouve que mon fils est épanoui grâce à toi. Donc je pense qu'on va t'aimer très fort et que tu es une très gentille personne. Et on t'aime déjà beaucoup. Donc voilà, on t'embrasse très fort et ton mariage est une réussite. Je t'embrasse très fort. You should have asked the questions before, you know, I would have prepared something. Ma chérie, je... Non. Alina, c'est une femme fragile, sensible, incroyablement belle. C'est une femme magique avec qui on a envie de passer chaque jour de notre vie. My love, ma chérie, I don't call her Alina at all. Je t'aime. Okay. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Stay here. I spent the best days of my life with you. Watching clouds form in the distance. I watch the sunset on the beach with you. It's not over, yeah.